Здравствуйте. Здравствуйте. — Как у вас, Делишка? Воюем с Россией. Тяжело. Так я у вас спрашиваю, а не в общем. Так как... ничего более важного в жизни, чем война, сейчас и нету. Все на обслуживание войны. Спишь, Понял. спишь, работаешь, все направлено на войну и на победу. Так как если а как, проиграть. А как то это с вами связано? С каждым связано. Но вы же не военный, как это вас так должно прям именно мучить, я не знаю, вас это прям. Ну, мучает. ракеты по мне, по мне тоже летят, в укрытие тоже нужно. Я ходить. понимаю, да. Но вы так сказали, как будто вы вот вы говорите, что вы сидите, все время думаете. Так том, ракеты, ракеты на меня летят. Что еще? Но это вот, Нет, ну это не хорошо, круто. Нет, ракеты... это не круто. Ракеты не нехорошо. Ну хорошо, ладно. Вот ракеты на вас летят, а вы сидите в чат рулетки, взрослый шаг размышляйте о том, что блядь, у вас там какие-то проблемы. Не, я не размышляю, я показываю своим что зрителям, что войну поддерживают не Путин и Шойгу, а большинство простых россиян. Это раз. А более важное, что все россияне, которые войну поддерживают, пока что ни один не мог мне адекватно объяснить, Причины, повод, а почему зачем и, почему, и для чего. На основании чего вы сделали вывод, что он поддерживает войну? Я сказал, Он в общем что Он в общем вы, а, наверное, в общем меня не слышите. Я сказал, что канал веду и показываю, что большинство россиян поддерживают, и все те, кто не поддерживают, не, не могут... Я как аргументировать. понимаю, если бы вас это прям так сильно тревожило, бы, вы пошли бы и защищали бы свою Родину. Я так, так это так понимаю. Так, я, может, и пошел, а может, и пойду. Я ну, просто так не вижу смысла может обсуждать конкретно, пойдете? что я Он делаю может. относительно войны. Вот. Нет, относительно войны я. Я вижу, вот даже что, просто вы сидите, как, рулетки, беру как я беру просто как гражданский человек спрашиваю у гражданского, почему по мне летят ракеты, вот. Потому по что так пуляют. Я откуда знаю? Вы мне такой вопрос задаете? Так я пуляют не на, на, не на твои же налоги пуляют как минимум. Не на моих на моих налогах. На твои налоги. Твоей... Нет, я не получу налоги. А ты продукты покупаешь хоть какие-то? Вот ты стики или что Нет, там? жишку купил, пиво купил, заплатил НДС, 20% процентов с каждого я не продукта. Ну мама не, покупает я тебе. Я не покупаю. Ну мама покупает, так что я могу сделать? не Какая разница? Покупает. В бюджет мама. Когда мама Есть покупает пельмени, она не только на себя. Мама но, не на покупает тебя берет. пельмени. Ну очень по взрослому вот спорить. Ну не пельмени, а что ты там? Ну пиво есть у тебя сейчас в руках пиво? И что это вапорайзер? Аппарайз... Давай, давай, почему? Можно нет? немного лезу, лезу в ваш разговор. Смотрите, вы говорите то, что вамлетят ракеты, задаете, моему другу получается вопрос, почему они ему по вам летят? Он говорит то, что он не знает. Вы начинаете основываться на том, что летят на его налоги. Хорошо, тогда по вашей логике мы должны не платить за продукты не покупать ничего, что приносит а, деньги как-то в а, общую казну нашей страны. То есть просто, по сути, по вашей логике, опять-таки помирать от голода из-за отсутствия продуктов. Лишь бы, по вам не летела ракетка. Так вы это видите? По нашей логике, вот в том-то и дело, что мы постоянно судим по нашей логике, а вас по нашей логике судить не вариант. По нашей логике, когда наша власть начинает действовать во вред нам же самим, мы выходим и со своей власти спрашиваем. Если это все, скажем так, контролировано, то мы просто на выборах избираем другую власть. Если это становится неконтролировано, ну, уже несколько Майданов у нас было. И вот по моей логике вы должны прийти и спросить своего, со своего президента и со своей власти, и со своей армии, какого черта вы замешаны в международном военном преступлении, почему на э, э, руках вашей армии просто уже миллионные жертвы, разрушены города, совершенно много военных преступлений, почему на ваши налоги покупаются и летят эти ракеты. Если вы со своей властью это сделать не можете, не хотите, боитесь, или вам легче оставаться в том положении, в котором вы есть. Это ваши проблемы. Это ваши проблемы. Не платите налоги, выезжайте в другую страну или делайте что-то еще, если вы не делаете ничего со своей властью. Почему власть ваша, а проблемы наши? Давайте я приведу вам немного контраргументов. Начнем с первого. Вы говорите о том, что мы должны выходить на митинги и Получается спрашивать с нашего правительства по вашим словам. Вы хоть раз видели, как проходят митинги в России? Я думаю, продолжать не стоит. Я про Второе митинги ни слова не сказал. Извиняюсь, а, перебью. А как это надо это называется? уже митинги, это надо было делать лет 15 назад. Когда Путин еще не взял вот так не привел такой тоталитаризм, когда не было по 4 полицейского на одного гражданского, когда не было ряд законов, вот таких вот, которые позволяют вас автозаки паковать. Тогда нужно было выходить на митинги. Теперь уже этот момент потерян. Только силовое, только силовое влияние. Искать где-то оружие, брать топоры, делать дело. Что вы несете? Извините меня. Вы ну так тогда грэд. вы несете ответственность за свою власть. Вы хоть... да. вы не, я уточнил про митинги, про митинги я вам во не предлагал. Давайте дальше, Смотрите. слушаю вас. Ну вы не предлагаете мне митинги, вы предлагаете мне гражданскую войну завязать. Да, гражданскую войну. Опять. Так это, это все равно будет, это все равно будет. Это уже было. Это уже было. Была революция, были 90-е годы. Революция была в 90-х годах? Смотрите, у вас есть слой общества. Я не буду сейчас процентовку давать, просто скажем, что есть люди, которые поддерживают войну, и есть люди, которые не поддерживают войну. Поэтому да, должна быть гражданская война. Когда люди, которые не поддерживают войны, войну. Будут биться с теми, кто ее поддерживает. Я же, я же говорю, так это уже ваши проблемы, как это решать диалогом, плакатами, пустыми листочками или оружием. Это уже, то есть тебе это в твоих интересах делать что-то со своей страной, так чтобы она имела хоть подобие того, в чем ты хотел бы жить. А ты мне просто оправдываешь свое рабское положение. Я вот тут живу, я ничего не могу, при этом ты не выезжаешь. Так мне 17 лет, как я выйду по вашему? Я нахожусь на обучении. Все, вот мне 17 вот. лет, копи будет, я буду выезжать? Копи деньги, будет 18, и выезжай. И вообще, хотя а я если я не поступлю вопросов. в другой стране, как мне быть в рабском? Э, Во-первых, я пойду в другую страну, меня там будут ненавидеть за то, что я русский. Э, возможно, я не поступлю в какой-то э, иностранный университет за счет того, что я не проходил международные олимпиады а и общий э, тест по английскому. Он называется УИФИ, если вы знаете. А э, чьи получится. это проблемы, извиняюсь? Тогда оставайся а в стране и поддерживай налогами. Людей, то есть Хорошо. Я, я же тебя ни к чему не склоняю. Я говорю о том, что ответственность на, на, на вас на тебе ответственность. Вы, я понимаю, что смотри, ты выбираешь из двух зол, или ты дальше живешь в стране, и ты понимаешь, что ну во-первых, в твоей стране будет э, э, тяжелее и тяжелее жить в любом случае, это факт. Но первое это морально. Если тебе морально нормально, ну так живи. Если тебе морально не нормально, тогда ты должен выбрать, что тебе. И э, выехать и где-то терпеть, да, первое время жить, я не знаю, там в Казахстане, где-то в Армении. Все это некомфортно, все это не классно. Но, но, ты в той ситуации, где у тебя как бы других вариантов нет, понимаешь, чем что? Или жить и поддерживать своим присутствием и своими налогами преступную войну. И твоя страна, то есть если сейчас ненавидят россиян, как ты думаешь, дальше же лучше не станет? Прием, прием. Ну, мабуть, пидему дали, друзья. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Э -э да, я уже вижу, понял. У вас антураж сзади такой красивый. Да. Это. Это комната. Это вас... Комната, не фон. Нет, это, это, это у вас так сделано, или это реально у вас Реальная а, комната. Или... Вот реально, вот, -вот а. все так и есть. Вон дверь, видите? Одна, вторая, лампа. Круто. Круто, здорово, молодцы. Согласен. Спасибо. спасибо. Какие вопросы у вас к украинцам? М -м -м, к украинцам вообще не вопросов. А какие у меня будут вопросы к украинцам? У меня вообще. Э -э, какие могут у меня вопросы украинцы? Зачем? Ну, не знаю. А чем? Вот вы остановились на украинце. Наверное, что-то хотели или спросить, или рассказать. Может, рассказать что-то хотите. Не-не-не-не. У меня. Э -э у меня выбраны все страны, и, и просто... А с какими а еще странами было. вы общаетесь? Сейчас до этого Польша была, до этого была Македония. А Это на каком попало... языке общаетесь с поляками и македонцами? На, русском. на русском. русском. Они все на русском говорят. Ну, у меня же настройка стоит русский язык. Угу. А про что общаетесь? Нет. Про что с македонцами общались? Просто... Просто поразговариваю все. Ни понял. о чем вообще. Понял. Ну, просто, вот, просто беседа. И все. Понял, понял. Ну ладно, не буду тогда вас Ну, сутки нет, сутки. Просто, нет, если у вас вы, если, вы наверное, какие-то э, тематические вам, надо уже темы какие-то, чисто общаться. Я и... про войну с россиянами общаюсь. Ну, вот. Вот сейчас весь район обесточен, а без чё, света, о чём, тревога. О чем вы с россиянами, о чем общаетесь? О войне. О войне. Ну самая важная тема. Самая важная тема. Согласны? Война это плохо. Так а зачем россияне тогда развязали эту войну? Я тоже mm -hmm. знаю, что mm -hmm. это плохо. Но уже прекрасно понимаете, что это не россияне развязали войну. Mm -hmm. Ну, ну как ну, это, как блять, это, как блять, это? Ну, Россия блять, вторлась блять, на территорию блять, Украины. Ну, Ну, Понятно, ну в суде, да, ну да, не да, прок... Да, ну, понимаете, занимает, вот да. смотрите, была Великая Отечественная война. Потом судили Нет. нацистов. Ну вот представьте, нацисты говорят: так это ж, ну, Так это не мы, нас спровоцировали. Это советские, мы знали, у нас разведка доносила, что Сталин готовится нападать, что Сталин планирует. Да, да, да. да. Говорят, ну это не мы, нас mm -hmm. спровоцировали. Как вы считаете, в суде это проканывает? Ну, сейчас я, я могу сказать, что вот вы в данном момент дали бред. Бред, вот, так и я повторил ваш бред. Что кто-то вас спровоцировал на преступление. Ну, может вас и спровоцировали, но преступление вы совершили. Вы, подождите, вы хотите сказать, что... Ладно. С 2014 -го года, да, ЛНР, ДНР, эти все то, что вы бомбили, уничтожали там, это, это все нормально было. Это ваше. Это это это... это, это, это все. Не-не-не, это не, все, не, не, это это не все... нормально. Просто этого не было. Это ваше субъективное заблуждение. А это не было, это, это не ваше было. субъективное заблуждение, да. Вы услышали а, где-то эту говорю, информацию, под... она недостоверна. Я вам со всей ответственностью заявляю и могу свои слова подтвердить. При том, что вы свои слова подтвердить не сможете, вы ни на что не сошлетесь. Ни одна страна в мире этого не заявила. Вот Подождите, Китай. Китай а как, а как поддержал Россию. А как вы подтвердите, что э, ну, типа Украина, Донецк, Луганск, не, не бомбили и не было ничего такого? Не бомбили. Как? как? А как вы подтвердите это? Я могу вам привести ни одну резолюцию, ни одну декларацию международных организаций, где а, обвиняется ну, в этом Россия, и ни слова ну, про понятно. то, что это что-то там делала Украина. Ну понятно, понятно. Понятно. Нет, нет, все понятно. Нет, здесь понятно. Ну, вот смотрите, это, ситуация да, в Югославии. Вам а, вы знаете а, да, про и... войну в Югославии? Конечно. В Ираке. В Ираке вот была да, в Ираке, да, две, две миссии было в Ираке буря в пустыне да, и свобода Ирака. Вы знаете, сколько резолюций вообще выписано относительно этих событий? Ну. Mm -hmm. no. То есть, когда что-то происходит, другие страны и международные организации все это мониторят и фиксируют. Да. Yeah. Нет yeah. ни единого документа ни одной страны ни одной международной организации, которая бы обвинял Украину в каком-то неправомер... неправомерных действиях yeah. на территории Донбасса вообще. И существует yeah. очень много декларации, резолюции, где в этом обвиняется Россия. Не, все нормально. Ну, в принципе, нормально все. Это, я, я думаю, что так и должно быть. Это, наверное, все правильно, что, э, получается, Россия бомбила Луганск. Да, это все, это так и должно было быть. Я нет, думал, не что должно ну, было быть этого. Не да, должно ну, было ну, быть. Ну, это не должно быть. Ну, Россия, короче, бомбила Луганск и Россия дома. сперва вторглась в Крым. Нет. Потом сперва вторглась сначала... в Она... Донбасс. Смотри, сначала сначала э, Россия начала бомбить Луганск и Донецк с 2014 года, да? Нет. Как? Но а так то? нет. Какого числа Украина начала бомбить Донецк и Луганск? Так Россия начала домбить. Да. Россия начала Луганский Россия вторлась. Дамбить. Россия вторлась в Крым, да. Мариупа, Мариуполю Россия а, стреляла. стреляла. Вот видео, да. вот эти вот э, знаменитые. По жилым какие, домам в Мариуполе. Какие, какие видео ну вот напишите обстрел Мариуполя Россией. Увидите видео. Mm. Мы же с вами Но понимаете, это... мы не за, нет, мы нет, не углубляемся нет, в логику, нет, что я зачем буду... это делать 14 Украине? В 2014 году, году Луганск и Донецк э, мочил, ну, получается, в четырнадцатом году начала бомбить Луганск и Донецк Россия. В так? Вторглась в Донецк и Луганск, да? Нет. Ага, там и нет. вторглась и бомбила. И бомбила Луганск. И Донецк. вторглась и бомбила, да? И бомбила Россия. Да. Ну, все нормально, все. Вы ну, меня... Все, вот и поговорили, но все, вы, совсем вы согласны. Не, не... Урса, вон футболка у вас прикольная, мне не, нравится. Мне просто интересно узнать, как было на самом деле. Ну, вы же сидите в Киеве, вы же знаете, как было на самом деле, правильно? М -м, так я сижу там, где есть интернет, и можно зайти и все это проверить, почитать, да. разобраться, Нет, со я, всех я сторон изучить. Зачем, зачем? мне нужен интернет? Мне нужны э, живые факты. факты, факты, Вот сейчас вы, вы мне предоставили факты, да? да я вам факты вы? не предоставлял, я вам сослался. Я вам аргументировал вы? и сослался на определенные документы, причем без конкретики. Но если вас интересует, я вам и конкретику все продиктую. Просто зачем, если вам это не интересно? Если вы за 10 лет я войны не поинтересовались этим, если вам нормально, ничего не жмет, не колет, не волнует, что ваша страна убивает людей, ну так а что я вам тут в рулетке а на 10 же... А, г... а ваша страна не убивает людей? Э, не, не людей, а преступников, а которые пришли на нашу землю. Преступников. Да. И вот к вам вломятся вот в ту дверку. Дети тоже преступники. Дети тоже преступники. Но вы же опять же не сможете подтвердить свои слова. Зачем вы говорите вещи, за которые вы не сможете ответить? Круто. Вот вам в ту дверку зайдут это, к вам, это, и вы начнете это, отбиваться, это, и вы не смотри, будете спрашивать, это, это почему к вам пришли. Очень, очень, очень хорошая позиция, да? Очень хорошая позиция. Я же не могу подтвердить, что, да, детей убивают. Откуда вы тогда это взяли, если вы не можете подтвердить? Вот, видишь, понимаешь? Это Понимаю, да. Позиция, я, вот это, это я к тому и веду. Очень хорошая позиция. Я обожаю тебя. Ты вообще красавчик. Заходи, Молодец подписывайся, такой. канал да? Станислав Чумак, да? там столько классных видосов. Да, вот знаешь, это, вот я это я и не суть, не понимаешь, это да, суть да, моих да, видео. Это да, суть интересно. моих видео. Не показывать, не до... не бежать к вам с документами и показывать смотрите, смотрите, а сперва, вот если вы утверждаете, что были убийства детей, откуда вы это взяли? Откуда вы? И на первом же этом вопросе вы ломаетесь. Потому что вы даже на, по телевизору этого не слышали, вы от кого-то где-то с пересказов это услышали. Вы даже не вспомните, где вы про это слышали, где вы про это прочитали. Ну, прочитали я погорячился что? уже, это уже совсем жестко. Что жестко? Прочитали? Да. Ты, что, ты хочешь сказать, что ты читать не умеешь, что ли? Я, я считаю, что э, про убийство детей нету никакого документа, и вы его не читали. А какой тебе нужен? Какая-то какая резолюция, какой как мемор, это, ну, не меморандум, какая-то декларация, какая-то нота, а, какое-то заявление. А, расследование, а, решение а, суда, а, постановление, а, да. хоть что-то. А С, а С из чего из вы из взяли? А Израиль сейчас в Палестине детей это тоже нужна резолюция? На все нужна это, резолюция. Это, это все нормально, это все нормально, да? На все так, нужна да. резолюция, на все. Нет, нет. Объективная Израиль... какая-то информация. Подожди. Так подожди, Израиль детей... Да, ты подожди, при чем тут Израиль? Еще раз. Перед тем, как. Я ж говорю: вот, вот я. Это вот главный мой инструмент. Показать, что вы ничего этого не видели и не слышали. Вы где-то это услышали по верхам, и вы это пересказываете. Ты можешь ответить мне Израиль детей в Палестине убивает? Почему мы скачем с темы на тему? Убивает детей в Палестине в Израиль. Это э, или нужна резолюция? Это резолюция, с... которая Это манипулятивно спекулятивный вопрос. Во время боевых действий гибнут все и, лю... и дети в том числе. Поэтому война это ужасно. Если вы ставите вопрос, убивает ли Израиль детей, нет, он не убивает детей. Страдают ли и гибнут люди, и в том числе дети, во время боевых действий? Конечно. Тому треба разбираться, кто є винуватцем, кто є инициатором этих боевых действий, кто є агрессором. И он є винуватцем у всех тех статях и детей, и не только детей. Здравствуйте. Здравствуйте, вы прям такой хороший, блин. прям интересный. Спасибо. Я из Киева, Украина. Ну а из России, как... России. Понял. Какие у вас вопросы к украинцам? Попробую ответить. Когда вы перестанете делать свою херню? Вот понимаете, в чем штука? Все россияне вот, говорят примерно как вы. Я имею в виду ну, э, не обвинение. А что ты хочешь чтобы Нет, смотрите, вы говорили смотрите. Потом... Я объясню, я объясню. То, что вы обвиняете, это ваше право. Все говорят вот эту херню, ну вот это вот, вот это вот все, ну вот это вот, вот, а что вот это вот все и что за херню, никто объяснит а не А я может. не знаю, что вот это и это, это. Говорите на русском или мы будем на украинском. А я говорю, ты так говори... я говорю на русском. Вот вы сказали, что украинцы делают какую-то херню. Про, про что? О чем? Можете раскрыть вопрос? Ну вот ты начинай говорить на русском языке, а не своем. Что ты, мне хочешь? Так. Э... Так я же говорю на твоем. В том, я, я даже не то, что не тешу надежд, что ты поймешь украинскую мову. Я, я, не хочу даже ее вмешивать, вот, у, чтобы украинская мова макалась вот в наш диалог. Вот. Вот это твой, YouTube, ютуб, блядь, посмотри. Вот же треба в каком-то костюме химзахисту заходить. Привет, Украина. Привет. А ты Россия, наверное, да? Ну, что, как у вас обстановка тут? Так как воюем с Россией, тяжелая обстановка, война. Что, прилеты перестали? Да нет, постоянно прилеты. Да ладно. Ну да, каждый день тревоги, вот свет я даже думал, в Киеве на ужин пацаны открытие. ушли уже нет. На ужин? Ну. Может и ушли, я не знаю там Но что. Но сейчас больше, же нету пацаны. прилета. Прям сейчас? Я не знаю, может где-то и есть. Я вот сейчас с тобой разговариваю. Я не, не слежу сейчас за лентой. А ты в какой области? В Киеве. Украины. В Киеве. В Киеве Ладно, даже сейчас убедишь. свет выключать начали, потому что вы стреляете. Ты понимаешь, что ты этим очень сильно себя позоришь? Ну типа, вот мы стреляем. Вы перед большая тех, сильная страна. Вы большая сильная страна. Вы агрессивно щемите, вы агрессивно щемите. Нет, так это ты своим детям будешь рассказывать, что, что не вы щибили. не стреляли. Так делают только, ну, оно позор, понимаешь, <с когда <с ты промахнулся, но ты говоришь, я так и хотел. Ну, это, ну, ну стыд, ну, ну, испанский стыд, понимаешь, ну, кринж, я не Знаешь, знаю, я как это объяснить. Скажу? Я тебе перебью. Не, не знаю, кстати. Вот, я тебе договорю свою мысль ты себя позоришь, типа вот мы там, ну вы же слабее, вот по всем, вот ты же не будешь спорить с тем, что Украина слабее России, правильно же? Экономически, демографически, в военном плане слабее. Так в чем гордость, в чем улыбка? В чем улыбка, в чем доблесть? То есть вот ты когда слабого бьешь, ты гордишься этим? Я, я, понимаешь, я даже могу поверить, я даже могу воспринять точку зрения вот эту пропагандистскую, что вам нужно было, вы защищаетесь, ну так защищайтесь, а гордиться чем? Вы защищаетесь не от всего мира, не от Америки. Украина слабее, меньше, ну чем ты гордишься? Ну у нас не так много ПВО и ракет, как у вас. И да, и у нас поэтому прилеты. В чем гордость? Ты, вы бьете слабого, и ты гордишься? Ну, ну так... Ты себя позоришь на видео сейчас просто. Попадаешь в историю позорником просто. Нет слов уже, нечего тебе говорить. Ну вот теперь слушай, смотри. Слушаю. Первое. Я вот когда... А, ты говоришь, мы сильнее? Да, мы сильнее, мы много сильнее. Я вот служил в Чечне, я служил, когда мы в Кишлак заходили. Есть, если сравнивать сейчас Чечню и Украину. Чечню и Украину. Куда я к вам приеду, там, ну, через сколько там, два дня у меня осталось. <свят> через два дня я к вам приеду. А, ну, я тебе так скажу, Украина, это... Это плацдар для тренировок, я бы так сказал. Вот это вот да. Так а что вы натренировали? Как полмиллиона убили <свят> и никуда Ой, не да продвинуться? Какой большой город вы взяли? Куда Херсон делся? А зачем нам город А, а что вы Херсон вписали в Конституцию, а, а он сейчас... Ну, для чего, так может скажем? мы на вас ну, тренируемся? Заберем. Смотри, мы город, вписанный в Конституцию смотри. России, забрали. Забрали. Слушай, мы у вас Херсон диалог? забрали. Что вы натренировались? Как два года бахмут брать? Ну, я ж сказал, что он себе гоньбить. Он відчув, что он занадто мало себе гоньбить. Он решил рассказать мне про Чечню. Так это все в интернете будет пожитиво про Чечню, про те, що він через два дні їде. Тобто ми розуміємо, що це не просто російський зівака, який біля телевізора дивиться війну.